Всем привет! 25 января. Ветер очень сильный для Николаевского. Вот у меня отсадил голубов. Голубок рассадил. Бывает, что голуба сами срываются. Пошел в лед рыженький 2-1. Хочу просто показать, как держит ветер. Еще умудряется стоять раскрытый. Его уже бедного и отбрасывало от бабы. И копчик подходил, погонял. Гонять специально не гоняю сейчас. Результатов никаких. Ветер очень сильный. Но вот так вот бывает, сами подрываются. Заходит на посадку. Метров, наверное, 10 сегодня ветер. Порывы сильные, деревья